У нас торжественный день, праздничный день. Вот раз в году он бывает, как именины. Вот, и все уже традиционно привыкли готовиться к этому мероприятию, потому что 12 лет проводим мы эти технические осмотры. Это уже традиция, но можно сказать, давняя у нас. И я вам скажу, что она приобретает все больший вес на сегодняшний день, когда в стране, вы знаете, да и у нас в районе положение дел очень сложное по всем направлениям, и в том числе и по вопросу обеспечения техникой, ситуация очень и очень сложная. Мы практически ничего не получаем сейчас, не обновляем машино-тракторный парк, не приобретаем автомобилей. В прошлом году взяли, правда, под лизинг, так называемый, с выплатой. Три года рассчитываться будем зерном. Взяли ктз трактора, правда, они оказались не самого высшего качества. Немного пришлось труда уложить, чтобы их поддерживать в работоспособном состоянии. Но вот это мероприятие, техосмотр, даже в те времена... Я тут у вас тоже частенько присутствует при проведении годового технического осмотра, в том числе и в прошлом году был. Значит, и в те времена был эффект, когда техника стоила копейки, 2-3 тысячи там рублей, трактор, автомат. Так сказать, своевременно делается, значит, 20 лет это я вам скажу. Хороший срок, но это еще и не предел. Это есть, это еще не предел. Есть у нас он ЮМЗ, 27 лет на шиповатом в этом самом э, Вот, и другие есть примеры, когда. Ну, но и сам тихо смотрит, смотришь, нет. Вот. Видя старший фракции Курьяну Виктор Емельянович сегодня уехал на сессию областного совета передавал вам, так сказать, привет и наилучшие пожелания в этом вопросе, высказать вам благодарность, пожелать крепчайшего здоровья, счастья и благополучия в это сложное время, и пожелать вам, чтобы эта техника, которую вы отремонтировали, ну, во-первых, была принята комиссией районной, а во-вторых, вам служила верой и правдой. И без поломок, и без аварий, и без аварий, потому что от этого зависит тоже и ваше благополучие. Значит, спасибо вам, товарищи, у тебя, все задержку получили, да? Ой, oh, yeah. все получили. А получили? Да. Oh, yeah. Получили. Дай Бог, чтобы данных дела не нашло за да, Вот. А все вот такое сейчас надо... Техника тягловая сила, это самое главное, конечно, но здесь там и сейчас Здесь она заготовится и, как и с агрегатирование, и технологическую наладку, и в и в поле все это дело, так сказать, страшно, Потому что мы смотрим вроде бы разницы, как она было видно. Ну, совхоз по Среднянской, это горе обошло. Дай Бог, чтобы в этом году у вас ничего не было. но как еще хотелось бы довести, что выявлено. Вот на территории района 500 случаев управления транспортом в состоянии алкогольного здесь о том, что мы являемся военнообязанными здесь, есть техника, которая должна быть по любому сигналу поставлена для выполнения любых задач. Директор, пожалуйста, Я считаю, что мы готовились неплохо. Провели везде зібрання, розібрались по кожному єдині трактору, по кожному чоловіку, определили об'єм польових робот, От, як і гогдами планували, і влага за два дні, і посіви по культурам, і світла в три дні. Ну, в общем, все определили весь об'єм. Вроде ми все вистачають у нас. Горючина посівну є. От, люди є, організація. Я считаю, что люди понимают, что, что значит сейчас трудиться и настроение трудиться. Поэтому до комиссии значит, подойти объективно. Работали люди хорошо. Я думаю, что у нас будет все нормально. Вопросы есть? Нет вопросов уже померзли, значит давайте по рабочим местам, комиссию приступить к работе, пожалуйста, подъявляйте. Желаю вам успехов. бери не Браться, автомобиль. А сейчас нам предлагают, были КТЗ у нас туда вчера, два замдиректора предлагают, берите трактора, наши под лизинг, ну какой Лизин, в этом году надо рассчитаться пшеницей, вот, считай 200 тонн пшеницы за каждый, 200 с лишним тонн за каждый трактор, но 70 тысяч отдай за КТЗ, За Т-150, 70 тисяч гривень, товарищ. 70 тисяч гривень це двухмесячная заработная плата такого совхоза, як важно. Двухмесячная заработная плата. А ми буває так його, так сказати, ці 70 ухватив ще перевернули, цим тілом, перевернув його, уграв і все остальне проще. Но я вам скажу, есть и другие примеры. И два Боуша их становится все больше. В том же Ватутина мы специально взяли вот один с Карла Маркса, трактор, пригнали туда, потому что хитезевцев пригласили. Вот. 20 лет. Thank you. считаем одна из самых сильных инженерных, э, кадры, во всяком случае, наладили собственный ремонт и двигателей, и коров, и электрооборудования, и все остальное. Вам и Бог велел в обязательном порядке внедрить систему технического обслуживания и планово предупредить тогда вы будете на коне, тогда не будет надобность вот это даже и авралы устраивать в отношении технического осмотра его можно проводить каждый день команда директора и все собрались, выстроились, проверили и пусть проценты допустим, даже и стоит если позволяет, так сказать, бюджет когда исхода экономии но те, которые допустили первый раз без соответствующих документов подтверждающих, что он возник не по вине того, завода где там что-то. Платите, не деньги. Личный вклад, который мы каждый внесли вот, при подготовке трактора, автомобиля, от имени администрации, управления сельского хозяйства, себя лично я выражаю вам, вам, инженерным вашим составу, руководству хозяйства. <как> Благодарность. Спасибо, товарищи, и пожелание такое, чтобы техника ваша не подводила вас в процессе года, надежно служила, вот, чтобы была безаварийной работа, потому что есть, вот, будет доля докладывать у нас и такие факты, что есть еще по этому поводу и по другому, вот, и со смертельным исходом, и травмы тяжелые. Сейчас, товарищи, время такое же и болеть, и заниматься этим делом накладно, очень накладно. На все приходится платить, Так что я вам просто-напросто, чисто по-человечески не советую. Желаю вам, чтобы техника служила, и вы, чтобы были здоровы, добра вам, и благополучной комиссии. И, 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 Александр Анатольевич, все по-старому, да? Позамерзалы. Да? позамерзалы. Да, Ясно. Значит, директору слово, пожалуйста. Два слова, уже все замерзли, товарищи. Сейчас мы будем официальный час заканчивать. Я хотел бы вот о чем сказать. Значит, во-первых, ну, о том, что я не буду повторяться, о том, то, о чем говорил Анатолий Александрович. Значит, я думаю, нам просто надо сделать выводы из его выступления, товарищи, потому что поймите одно, Значит, если мы не будем правильно эксплуатировать технику, если мы будем так относиться, как некоторые сейчас относятся, а я не буду омрачать сегодняшнее, на, на, на сказать, э, торжество, можно сказать, или собрание, и тут называть, то мы, конечно, зайдем далеко. Мы уже зашли, конечно, но мы зайдем еще дальше. Мы вот этой армадой, я вам скажу, что сейчас находится у нас, да, это большая армада, но мы будем потихоньку исправляться. Эта техника, на нашу, на нашу землю Этой техники очень много Мы не в состоянии ее продержать Не в состоянии ремонтировать Понимаешь, и горючие смазочные материалы Пропитать и так далее Надо просто производительнее работать Нужно бережно относиться К технике, нужно нормально эксплуатировать И мы будем справляться На той земле, которая сейчас у нас имеется Значит, хозяйстве на 3800 гектар Значит, с более меньшим количеством И я вам говорю Это Значит, не просто так. Уже с этого года и последующие, последующие годы мы, у нас количество пахотных земель ну, э, пахоты уменьшится с 3800 там, с лишним, до 3500. Остальное будут пастбища. Естественно, такую технику держать мы не будем. Потому что сказать, это невозможно. Поймите меня правильно. Вот тут Анатолий Александрович говорил, что да, когда-то мы дождемся все-таки. Сейчас время такое, что конкурс будет на трактора. Машина, уже, вы знаете, вы же сами видите, у нас машины простояли ну, целую зиму делай практически нечего. Практически нечего. И перспектива, конечно, более просматривается за механизаторами. Хотя там будет, конечно, действительно конкурс. Но остальным без работы не останется, товарищи. Мы будем, конечно, усиленно переходить на конно-ручные работы. На Валим, я вам говорю, это уже серьезно. Потому что я уже добиваюсь, сейчас до 10 пар нужного лов, Значит, есть уже человек, который ярма будет готовить, там водители нужны будут. Значит, желательно, что у них штрафники, а с понимаешь, были. Мы сейчас в пионерии, значит, настроим вот, вот первая ласточка. Я говорю, что, ну, заезжаешь утром, ну, приятно, когда раздают. Некоторым мой это а не нравится, но смотрю, лошадью раздают. Я знаю, что уже что-то оно начинается. И там есть, Владимир Митрофанович, полностью отделение перейти на обслуживание лошадьми и валами. Ну, валы – это в будущем, а лошади у нас сейчас уже есть. Правда, вы знаете, оно Здоровая сбруя стоит, и татачанка-брычка стоит тысяча четыре, четыре полосы деревянные. Ну, никуда не гинься, оно со временем оправдает сюда. <свят> Значит, перспектива вот такова у нас по этому вопросу. Ну и, что касается этого года, товарищи, сложнейший год, тяжелый год. Я такого года, товарищи, не помню за всю сознательную жизнь работаю в сельском хозяйстве. Я работаю в сельском хозяйстве 63 -го года. Я сам по специальности животновод. Но такой трудной зимовки, товарищи, не было ни одного года. Были трудные, но такой трудней Значит, особенно для животноводства еще не было. И все лишь потому, конечно, то, что были неблагоприятные погодные условия. То, что, конечно, мы не по земле держали животноводство, слишком у нас растутое было. Вот. И, конечно, недостаточная кормовая база. Последние годы у нас подвела и погода, ну и мы, наверное, допустили промахи. И в итоге мы сейчас имеем, конечно, что и молока мало доим, и привесов нет. Поэтому надо, конечно, сделать выводы. А тут люди, которые трудятся и в сфере кормопроизводства, у нас, я считаю, что мы в районе выглядим в этом вопросе бледноватые товарищи. Мы недостаточно заготавливаем значит, и силоса, то есть слабый урожай кукурузы выращиваем на силос, значит, и не хватает сена, вот, и соломы. мы понимаете, дожились, товарищи, по всему району из соломы побирается. Ну, конечно, это то, что я говорил, что позапрошлым году, конечно, за своего да и прошлый год. Поэтому есть над чем работать, есть над чем задуматься. Накануне у нас весенние полевые работы. Ну, мы думали, что ранее весна будет, а вот, товарищи, видите, казусы природы, ну, такие, что, значит, непонятные. Сейчас мы делаем слушаешь и не веришь в нее. Черт, я знаю, что случилось с погодой. Но, ну, наверное, все-таки они подойдут, эти весенние поливы работы. Уже через 2-3 дня тут 1 апреля, и мы всегда 3, 6, 1 числа 10 апреля выходили в поле. Надо вот те ошибки, то есть вот те недостатки, которые у нас выйдет комиссия сегодня, понимаете? Особенно по тракторам, да и по автомобилям. Значит, они будут, я думаю, может они незначительны, но надо использовать это время, чтобы еще, еще раз, товарищи. значит просмотреть, значит, подрегулировать, значит, значит, нагрузки и все прочее, значит, чтобы не подвела она нас в поле. Работать нужно будет, я считаю, вообще-то, вы знаете, что в сжатые сроки нужно провести весенние полевые работы. Год, говорят, весенний день, год кормят. Надо, значит, чтобы техника нас же не подвела. Используйте это время для того, чтобы устранить те недостатки, которые у нас будут иметь, будут иметься. Значит, мы провели собрание уже, все обговорили, Анатолий у нас все знают Я не буду повторяться, кто, где, что. Есть рабочие планы. Механизаторы знают. Значит, если водителям что-то неизвестно, значит, ну, они примерно, значит, тоже знают свой объем работ. Значит, я считаю, что я не буду повторяться, но работа впереди У нас на сегодня, предстоит у нас на сегодня завезено, значит, солярка, можно сказать. Есть немного масла, но мы довезем. С понедельника будет завезен бензин, негрол, Э солидол. Значит, это все есть договорен с Раю туда взят кредит, перечислены вот деньги, мы вопросы порешаем. По семенам можно пройти, полностью вопросы решили. Так что, товарищи, слово теперь будет за вами. Мы надеемся, я надеюсь, руководство, совхозы, специалисты, что мы не подведем все-таки самих себя, прежде всего, в первую очередь самих себя. Вы знаете, что мы уже теперь открытое акционерное общество. Бат. Единственный хватает нам на трахваре, вы сказали, уже подсередня на значит, это бат, Нам уже на следующий год надо трахваре готовить бат в Эдерийске. Мы стали собственниками нашего хозяйства, собственниками. Я не буду говорить, все вы знаете, что такое государство передало нам значит, бесплатно значит, пользование основные средства. Значит, и давайте, говорит, работайте, получайте на этой земле значит, Урожай получаете значит, э, значит, денеж, денежную выручку, все прочее, живите значит, по своим возможностям. Возможности наши очень низкие, так как плохо работаем. Зарплата не выплачивается из-за того, что понимаете, еще плохо мы работаем. Значит, плохо работаем. Я не говорю за ценовую политику, за эту самую и так далее. Один пример привожу, почему плохо. Если мы сработали по семенам Лучше по свекла свеклосеменам. Я не буду за остальные говорить. А возможность была в прошлом году. Значит, не 6 центров получил, там чем 8 а получил и хотя бы 10 или 12 планов урожайности свеклосемян. Мы по зарплате, возможно, не имели задолженности. Мы биоткалы вам дешевым сахаром. Вы понимаете, что такое свеклосемена? Поэтому у нас есть над чем работать. И последнее. Значит, по -по комиссия подведет итоги, товарищи. За то, что вы потрудились, мы, как и руководство, будет издан приказ. Мы поблагодарим, значит, воздадим должное в первые, вторые, третьи места. Там, значит, я вам не буду секретно никакого говорить. Значит, за эти места будет премия пищевого продовольствия пойти. 5 килограмм мяса, 10 килограмм сахара. А всему коллективу фронтовые 250 грамм. Если кто это сегодня, значит выходной после осмотра поставить технику по 250 грамм спирта, глядит не погорит, как у нас некоторые поддельные годы, что заклинулись, понимаете. Но это, наверное, последний год такая возможность представляется нам, потому что его замерзал и надо будет согреться. Но чтобы техника стояла, а кто том наряде, то я же вечером жимкою дома, там и получим пузырек в карман, понимаете. У меня коротко ну, все. Если вопросы ко мне, пожалуйста, задавайте. Есть вопросы, товарищи? Замерзли да? Значит, будем приступать тогда к основному действию. Значит, я прошу комиссии вы на, работу, на рабочих по рабочим местам. Вот, давайте, комиссия принимает, давайте за работу, принимайте деньги. Желаем успехов, товарищи.